Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте. Документы? Документы? Да. Давайте нормально. Согласно пункта 20 Что? 185 Как ты со приказа мной разговариваешь? представить. Я как Да. Вы меня Да. можете на называть? Да. Да? Тебя можно так называть? 05 08 38. 38. Ваше удостоверение. Удостоверение тебе. Нет удостоверения тебе. Нету? Нет, конечно, для тебя нет. Для меня нету. Да? Одну секундочку. Вы отказываетесь, да, предъявить? Что тебе? Надо не камеру доставать, а нормально по-человечески Я разговаривать. по-человечески с вами А разговариваю. что камеру ты достал-то? А? Кто ты такой-то вообще, Я водитель. а? Водитель? Вы Нормально. инспектор. Выйдите, пожалуйста, из машины. Выйди, Зачем? пожалуйста. Выйди, пожалуйста. Выйди. Вышел. 19:3. Закрывать надо его. В смысле, за что? Закроем за что? Документы ваши. Без проблем. Инспектор. Предъявите ваше служебное удостоверение, пожалуйста. Служебное удостоверение мое. Да. Вот мое служебное удостоверение. Не надо меня проверять. Меня уже утром проверяли. Пожалуйста, это... Полиции. Вы уберите Что? права, пожалуйста. Ничего не даст этого. Вот. Видели? Угу. Все? Да, конечно. Нормально по-человечески надо разговаривать. Я нормально по-человечески разговариваю. А тут камеру доставать. Что, я тоже могу камеру доставать на охоту? Вы имеете Да. право, конечно. Вот, я Конечно. имею право тоже. Конечно, конечно. Я не спорю. Я не спорю. Вы давно уже уехали? Вы давно уехали? Я давно бы уехал. Давайте. Сейчас уеду. Водительское удостоверение. Пожалуйста. Свидетельство о регистрации транспортного средства. Страховочка. Подсветите. До свидания.